Че у нас все это время Фредди лежал здесь? Аниматроники встретились в кафе. Ведь сегодня день рождения у Мангл. Привет, ребята! Как ваши выходные прошли? Очень хорошо. Очень хорошо. Ну здорово, что у нас праздник до сих пор продолжается. Да, это очень классно. У меня же сегодня день рождения. Да, кстати, поздравляю тебя. Спасибо, Марионетка. Я тебя тоже поздравляю. Спасибо, Фокси. Ну и где официант? Сейчас придет. Что вы будете заказывать? На, пожалуйста, тортик. Хорошо. Большой или маленький? Большой. Хорошо. Что-нибудь еще будете заказывать? Напитки, пожалуйста, нам. Да, напитки, Попить. напитки. А у вас есть кексики? Да, да, есть. Принесите, пожалуйста. А еще я люблю сладкую вату. Есть у вас сладкая вата? Да, конечно, есть. Мы сначала подадим торт, хорошо? А потом остальные блюда. Хорошо. Сейчас принесу. Вот ваш тортик. Кушайте, не обляпайтесь. И если вдруг что-то нужно будет, вызовите меня, хорошо? Хорошо. Ну все, пошли. Фокси, а где Фредди и Бонни? Не знаю, я им звонил, они вроде должны были уже прийти. Сейчас я позвоню, я, кстати, себе новый телефон купил. Алло. Hello? Вы где, ребята? Ну, мы вас ждем уже, ну невежливо же заставлять ждать. У нас именинница тут вообще-то. Сейчас придете? Заблудились? Ну, взрослые мальчики, найдете выход. Ладно, давайте. Мы вас ждем. Пока. Ну что, говорят, сейчас придут. Немножечко что-то они запоздали. Понятно. Ну ладно, что ж, будем ждать их. Да. Ну куда идти-то? Фредди, говори уже. Не знаю. Тогда пойдем. Мы уже ходим по кругу. Битый час. Ладно, пойдем вот туда, вот, где вот светит солнышко. Пойдем. Мы опять, мне кажется, пошли на это же место. Почему? Пойдем теперь в ту сторону. Пойдем. О, смотри, деревья. О. Их не было здесь, да? Да. Что это? Что это? Ты слышишь? Да, я слышу. О, фу, это сова всего лишь. Ага. О, какая огромная сова! А-а-а. Фу, я напугался. Да когда же мы найдем ту же манту нас? Заждалась, у нее же день рождения. Побежали в ту сторону. Побежали, быстрее. Мне кажется, мы ходим кругами, опять туда же пошли. Смотри. Сюда, сюда, сюда. Сзади, сзади. О, еле оторвали, что это за лес? Слышишь опять эти звуки? Слушай, я боюсь. Это теперь сова. Это сова, да. Ой, я боюсь. Вроде мы аниматроники должны всех пугать, а сами боимся. Вот здесь был мой микрофон, и твоя гитара, мы бы всех оглушили. Я тоже боюсь. Фредди! Сзади! Фредди! Беги! Фредди, беги! Смотри, солнце садится. Ой, Что ж такое-то? Мы сейчас в этом останемся, в этом темном лесу. Ой, мне так страшно. Давай звонить Фокси. Может давай, быть, он нас найдет по навигатору? давай. О, сеть не ловит совсем. Какой ужас. Что же нам... Что же нам делать? Что же нам делать? Я так боюсь, я так боюсь. Я тоже. О,
Какой-то гном. Кто это? Привет. Привет. Ты не кусаешься? Я добрый гном. Что вы делаете в моем лесу? Это ведь волшебный лес. Что мы делаем? Мы заблудились. Нам нужно к подружке на день рождения. А мы здесь торчим. Помоги нам. Разгадаете мои загадки, ответите на 3 моих вопроса. И я помогу вам. О, давай, конечно, без проблем. Загадка первая. Ну какая? Терпение, мои друзья, терпение. Сначала легкая загадка. Я вода и по воде плаваю. Кто я? Да это вообще легкотня. Это же льдина. Дай 5. Загадка следующая. Это была легкая. Следующая будет... Нормальный. Следующая будет тоже не очень сложная, но уже посложнее. Хотя, судя по тому, где мы находимся, думаю, вы быстро отгадаете. Все меня топчут, а я все лучше. Что это? Что это? Где мы находимся, с этим связано? А, Фредди, это тропинка! Мы же по ней топчемся, она все лучше. Ура, я отгадал. Да, это правильный ответ. А теперь следующая загадка, последняя. Отгадаете? Да, да, Тогда я вам помогу. Что невозможно удержать и 10 минут, хотя оно легче перышка? Голову. Чё? Ну ты, Фредди, шутник. Будьте осторожны, ведь второй неправильный ответ означает то, что вы проиграли. Фредди, давай больше не будешь говорить. Если не знаешь, ты, конечно, у нас юморист. Так, легче перышко. Дыхание. Дыхание. Его же нельзя задержать более 10 минут. Ура. Правильно, скажи, гномик. Да, какие вы умные. Ладно, я вам помогу. Машина, садимся быстрее. На ней вы можете добраться. Спасибо, гномик. Вот это, ребята, конец. Да мы уже задолбались их ждать. Сколько же можно-то уже? А вы Уже- только обедать. Давайте есть тут. Нет, надо подождать, я пойду на улицу посмотрю, что там. О, ребята, это довольно кошмар. Вы что плачете, как девочки? Да если бы только ты там был. Это было ужасно. Мы были в лесу, и нам помог добрый гном. Мы отгадали 3 его желания, и он нам за это подарил машину, на которой мы сюда доехали. А если бы нет, мы бы там пропали. Ура! Ребята, вы в это верите? Добрый гном! 3 желания! Вы в каком веке живете? Ну вы чудики! Вообще Ты хватит. что, мне не веришь? Я ведь правду говорю. Чипка, ну может хоть ты веришь? Манго, марионетка. Ну, я-то верю, может, это и правда. Эх, Ладно, хоть торт без нас не съели. Ну что, Фредди, нападаем? нападаем все. Я уже никаких напитков не хочу. Так, Чика, кексик съел свой, да? А, вот он. Здорово. Ну, хорошо, что все закончилось. Да уж, хорошо. Ну что, Манго, ты же у нас именинница, поэтому ты иди, прощайся с подписчиками. Всем пока, ребят! Ставьте лайки и подписывайтесь на Вероникин канал. Всем пока-пока! Пока! С днем рождения тебя!
С днем рождения тебя, с днем рождения